Такой объем у вас получится, даже если вы никогда не делали себе укладки. Нам нужно 3 продукта. Хороший мощный фен, обязательно термозащита и спрей для объема. У меня фен Рика, он оснащен технологией защиты волос от перегрева. А для такого объема нужен именно горячий воздух, поэтому сушитесь хоть каждый день, волосы не пострадают. Обильно по корням сбрызгиваю волосы спреем. В описании оставлю подборку самых лучших. И просто просушиваю этим феном волосы вниз головой. Просто посмотрите на этот объем. Он продержится, пока вы не помоете волосы. Для хорошей укладки качественный фен имеет большое значение.